Першими корисні властивості масажу описали китайці та індуси. Ще у третьому тисячолітті до нашої ери були відомі різні види та прийоми масажу. Їх застосовували при ревматизмі, вивихах, спазмах м'язів та інших хворобах. Масаж не втратив своєї популярності і сьогодні. Утім, медики застерігають масаж. Це не безневинна процедура, як може здатися на перший погляд. Звичайно, коли мова йде про класичний розслабляючий, він навряд чи зможе зашкодити. При легких дотиках у людини знижується тиск, трохи сповільнюється серцевий ритм, і зрештою це надзвичайно приємно. Інша справа, коли люди захоплюються масажем бездумно, тому перш ніж довірити своє тіло масажисту, майте на увазі. Масаж може робити лише фахівець зі спеціальною освітою. Масаж протипоказаний при багатьох хворобах хребта і може проводитися лише під наглядом лікаря після детального обстеження пацієнта. Масаж не рекомендований гіпер- та гіпотонікам. При підвищеному тиску можуть утворюватися тромби, а при пониженому людина може знепритомніти. Масаж категорично заборонений при онкозахворюваннях. Масаж не заміняє спорт. Дослідження свідчать, що ця процедура не сприяє спалюванню жиру та зміцненню м'язів. І у нас у гостях невропатолог Тетяна Майкова. Доброго ранку. Ми ну, будемо говорити. Ми мас... вже говоримо і вже під враженням з Анатолічем від того, що чуємо від нашого фахівця експерта Тетяни Миколаївни. Ви сказали, том, що масаж противопоказан любой. Ну скажімо так. обычным людям массаж не показан. Так, а необычным это каким? Ну, если это спортсмены, да, ага. они все равно кладут здоровье на алтарь своей профессии. То есть, То им есть они ничего, знают, да, им массаж. терять нечего, понимаете? Они испытывают такие перегрузки, которые всегда заканчиваются потерей здоровья в большей или в меньшей степени. Ну, уже. Ну, хорошо, чем же так страшен массаж? Ну, давайте тогда вообще поймем, что делает массаж, вот, чтобы люди, которые все прекрасно относятся к массажу, доброжелательно, а. да, чтобы они поняли, почему я об этом говорю. Заодно и массажисты послушают давайте, расскажите. Наша кожа, наше тело покрыто защитой. То есть это огромное количество датчиков, которые реагируют на прикосновение. Это огромное количество болевых датчиков, которые реагируют на прикосновение. И вот, Лежит себе человек, расслабленный, и вдруг начинается вторжение, да. То есть эти рецепторы, датчики, они начинают импульсировать с огромной скоростью и просто бомбардировать мозг информацией о том, что Защита, идет вторжение, м -м. да, мы под угрозой. То есть создается стресс. И организм, реагируя на этот стресс, мозг реагируя на этот стресс, он выделяет более утоляющие вещества, расслабляющие вещества. Вот ради этих эффектов мы любим массаж. Ну да, что он расслабляет. Совершенно верно. В конечном результате он не расслабляет, потому что вы потратили огромное количество вашей защиты, вашей обороны на сеанс mm -hmm. массажа. Интересно, и интересный. на следующих несколько часов, а может быть и сутки, у вас их нет. И когда на самом деле они нужны там, при физических нагрузках, при стрессах, они участвуют в реализации, в адаптации к любому стрессу. Нам их не хватает. То есть я не случайно об этом говорю. У меня много лет клиника, и я много лет у меня был массажный кабинет, и я много лет наблюдала, как через несколько часов или на следующие сутки после массажа у людей повышается давление, у людей болят мышцы, у них начинается бессонница. То есть вот эти первые эффекты массажа – это эффекты обычной стимуляции. Да, но тогда, наверное, стоит говорить о видах массажа, потому что мы начали со спортивного массажа. Вы сказали, действительно, для спортсменов есть врач, который занимается тем, что помогает им восстанавливать себя после физической тяжелой нагрузки. Сейчас мы говорили, я так понимаю, я ставлю плюсик. Спорт, да, спортивный массаж да, это хорошо. Да. Профилактический был для сейчас массаж для спортсменов. Вот вы сейчас говорили о том, что... Это и лечебный очень... тоже. Вот и у леч... человека боли. Так. Боли в спине. Угу. И он идет на массаж. У него боли возникли, потому что у него уже не хватает вот этих расслабляющих и более утоляющих веществ в организме. Да, и он идет на массаж, где ему на два часа их стимулируют, достают из депо, из резервов, а потом их еще больше нет. Заметьте, во всех руководствах при острой фазе боли не показан массаж. Татьяна Николаевна, но дело ведь в том, что после массажа через некоторое время человеку намного лучше, больше силы Как энергии. После любой стимуляции, пожалуйста. А, а разве это плохо? Вот, я, Стимуляция. Я, я, Стимуляция. Для себя, пожалуйста, можно героином стимулироваться. Вот вам. Нет, мы не будем. Почему не будем? Процесс тот же самый. Нет, давайте не будем. Давайте по-другому. Каков вред, помимо того, что, как вы говорите, человек использует эти свои защитные функции? как еще это может навредить, например, не знаю, позвоночнику, мышцам, костям. Ну, в том случае, если там есть какие-то воспалительные заболевания или кожные заболевания, или у человека есть какой-то воспалительный процесс уже в организме, то, конечно, массаж... Общее состояние. Да, массаж, э, все это будет обострять, ухудшать. Но это массажисты знают. То есть вот эти прямые эффекты, это они об этом знают. Вы знаете, я вот подумал, что вот в новых автомобилях представительского класса одна из марок рекламирует, что у них встроенные в сиденье массаж горящий горячий горячими камнями. То есть наши депутаты, которые все ездят на новых, понятно, автомобилях, пока идут на работу, их вот это помяли, да, и все, они видите, как работают. Вот мы нашли причину ну, Вреда. Вот это, это же говорит о недостатке их образования. Понимаете, если бы они были образованные люди, массажем машинок не Они покупались. бы лучше бы, да, нами мы управляли. И Говорим мы сейчас о взрослых людях, но вот самое ценное наши дети, очень часто им делают массаж. Насколько это безопасно или наоборот очень опасно, мы узнаем буквально через несколько секунд. Летяна Майкова, невропатолог у нас у гостях. Сегодня говорим про массаж, про его корость, про за и против. В первой части мы уже поняли для себя, что в принципе нужно быть очень осторожным с массажем. А продолжим, собственно, говорить о детях и о том, что очень часто педиатры назначают лечебные массажи детям. Насколько здесь нужно быть осторожными родителям? То же самое. То есть, если у ребенка нет каких-то медицинских показаний реальных для какой-то стимуляции то никакие массажи делать не нужно. Гимнастика. То есть меняйте массажи на гимнастику, на пешие прогулки и на плавание. Uh -huh. То есть, когда организм понимает, зачем он выделяет эти вещества, это уже не стресс, и он их выделяет ровно столько, сколько требуется uh -huh. движень, при движении. Но если мы говорим о массаже таком, рельсы, рельсы, шпалы, шпалы, классические ну, массаж. Ну, это там, когда они это, не это, да, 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 когда когда это нежно, и это игра, и это не принесет вот той, скажем, войны, да, ну, в организме, о которой я говорила, мама угу. это почувствует. То как игра это возможно, но это не должно быть в системе, каждый день, специальными курсами. Этого не должно быть. Татьяна Николаевна, я вы прошу вас обозначить медицинские показания, при которых массаж даже нужен. Ну, это люди парализованные, Так. Когда мы пытаемся в мозге воссоздать. Представительство какой-то парализованной конечности или мышцы, то мы должны вызывать эти тактильные Шимуляции, ощущения, да, да. Очень да. Очень то есть вот это показания, и показания это спортсмены, это люди, которые хотят, чтобы они были ну, сильнее люди, за счет которые... своего будущего здоровья. Или люди, которые получили некие травмы, связанные ну, в общем, да. Ну про способ воздействия мы тоже уже говорили. Вот у нас массажеры, их много, это один из способов воздействия. Домашний Что массажер, да? Можно использовать, я не знаю, либо для удовольствия. Либо для стимуляции. Я вот, собственно, теперь даже не знаю, как обозначить. Все это. Помять, это орудие пыток. Вы так это называете, да? Да. У организма. Это так мозг пыток. Но если такое, опять-таки, повторим, да, что такое мягенькое, оно ничего страшного. Вот смотрите, какая у меня штука. Так раз поводил где-то по спинке, ничего страшного. Массаж головы. Потому что э, приходит муж домой, говорит, что ты так устал. Можешь мне немножко помассажировать вот затылок? И это помогает же сразу такое расслабление в организме. Как, что про массаж головы скажете? Ну, вот почему у людей чаще всего из всех болевых расстройств, да, болит голова. Да потому что здесь огромное представительство вот этих тактильных угу. и болевых рецепторов, датчиков. Они защищают мозг. Любое прикосновение воспринимается как огромный стресс. И вообще все манипуляции на теле... Например, в западной медицине лишние инъекции запрещены. Все, что можно пить в таблетках, пьем в таблетках. Никаких повреждений кожи. Ну есть Никаких... же иглоукалывание в то же время. Но ну, это не западная медицина. Это, ну да, но при этом она же имеет. Нет, место ну, ну вообще-то, ну как бы если вы не мазохист, то вам это не понравится. Надо подумать, знаете, мазохист ли я. А вот, кстати, интересная у нас эта штука. Сейчас мы проведем на Марине эксперимент. Вот видите, кто знает, это такая, как ее называется в народе голова-чесалка, да? Очень приятная штука. Я, например, когда у меня малые, вот назад их вдвоем проведем, ты скажешь, тебе нравится или нет? Готова? Угу. Так, давай. А вы расскажете, вообще, это же не массаж по факту, но некая такая. А ну, Мариш, ну как? Ну, как? Ой, да? Mm -hmm. Работает, смотрите. Это тоже вредно? Нет, ну если это же две минуты, а массаж минимум полчаса. Полчаса. Это, а представьте себе, вам бы это делали полчаса. Кстати, а для чего вот эта штука? Вот мы я просто, знаете, у меня, mm? не, у меня не у меня хватает фантазии давить на, на спину, ну там на на мышцы. У меня не хватает фантазии даже. Mm -hmm. То есть вывод? Давайте значит подведем это. Значит, по поводу массажа. Что массаж это стрессовая истощающая процедура, которая mm -hmm. за собой влечет истощение организма. цьому. Все. Mm -hmm. Все-таки. Да. Тобто, Вы якщо против? ми говоримо про буквально кілька хвилин, в принципі, це можна навіть для того, щоб розслабитися. Якщо ми говоримо про півгодини або призначення від лікаря, тоді ми обов'язково визначаємо, що нам це потрібно. В будь-якому випадку, желательно у врача спросити, за чим назначен масаж, яка ціль і не буде ли від цього вреда. Да, ну і теж треба розуміти, що масажист і не кожен, правильно? Якщо людина думає, що у нього сильні руки, він може так вас зажати, то це не масажист, правильно? В будь-якому випадку, чим слабше, тим полезніше. об этом говорите. Чим слабше, тим полезніше. І от ще оце буквально От на сам кінець, Коли просто люди не спортсмени, не займаються професійно спортом, утім, спорт і фізичне навантаження в їхньому житті присутні 3-4 рази на тиждень. Масаж в такому випадку можна використовувати? Ні. Ні. Інтрига. Інтрига іще ну вам. От, от, да. Ну от масаж приятно, І в этом його секрет. Но это приятность за очень дорогу цену. Тобто нет, нет такої ціни, яка може заплатити за той ресурс, який ми время массажа. Угу. масажу. Дякуємо вас, почули. Перевернули ми свідомість студії. Ну, власне, от почули ми таку інформацію так. від лікаря-невропатолога Тетяни Майкової, дізналися про те, наскільки може бути корисним або взагалі небезпечним масаж. Дякуємо дуже за цю розмову.